Первый раз вижу единственную нормальную инструкцию для лобзика. То есть все нарисовано, как все делается. То есть фронтальные резы, переключение, выбор режима резки, погружной рез, обработка краев, круговые. То есть это первый раз я вижу, сколько сталкиваюсь с инструментом. Такой инструкции даже нету, наверное, даже у Боша. У Боша вот вся инструкция. То есть, а тут как бы но самое печальное, что эта инструкция от Шурика. То есть тут как пользоваться лобзиком, тут гайковерт, УШМ, ну, импакты. То есть вот.